Поддержать. Защитник здесь присутствует. И двоих своих подчиненных, это Серединский Анатолий Петрович, полковник полиции, и Бабич Игорь Сергеевич, полковник полиции. Я знаю, что им оглашена пидозра в чинении криминальных правопорушений. На сегодняшний день я скажу следующее: что офицеры достойные офицеры, которые выполняли после 2014 года и знали о том, что они их вызывали на, на, на даче Покази по, по в качестве свитки, были обшуки этих людей дома, и они да, дальше продолжали нести службу. Три года их никто не трогал. Три года на сегодняшний день прокуратура никого не притянула к, к ответственности. И они сегодня вспомнили о... Один был старший, э, старш, э, старший инспектор спецназу в доручень отдела организации деятельности конвойной службы и охраны судов. Второй был начальник отдела этого же, этого же отдела. Одного обвиняют в том, что он организовывал там якобы э, выдачу спецсредств, которые закупались в Российской Федерации. Извините меня, начальник организации или старший инспектор спецназу в доручень? он не может отвечать за выдачу спецзасобов. Он не отвечает за логистику. Это главное. Следующий момент. Извините меня, после 2014 года, когда департамент громадской беспеки практически перестал существовать, потому что ряд руководителей, кто ушел на пенсию, кто убежал и так далее, их назначили на керевные посады. И они поехали на восток. Что один, что второй. Провел 9 месяцев. Я, будучи командиром роты, спецпризначения, свитясь, так званые добровольческие подразделения. Я э, организацию работы и выполнения задач курировали как раз эти люди. Я был э, оперативно подчиненным. Задачи все выполнялись. Они были непосредственно с личным составом там в течение 9 месяцев. 14 год в том числе. Извините меня, кого, кого сейчас обвиняет прокуратура? Явно есть доказательства какие-то? Никаких доказательств. Якобы там они, вы они командовали этими подразделениями? Они стреляли в людей? Нет. Старший інспектор з особливих доручень. Каво притягуєте сьогодні, щоб зробити показатель. А можна запитання? Журналіста один міський. Ви тут як приватна особа підтримуєте? Його? Я кру як... як... я, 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 керівник, я керівник, які працівники мені дуже потрібні. А, вони спеціалісти і вони не порушували закон. Я зараз читав клопотання. Вибачте мене, якщо я керівник і я бачу, що дійсно люди причетні. То я б тут не стояв зараз. А можна спитати іще раз, як представник поліції, як керівник поліції, ви маєте дотримуватися законності, так, а, а не емоцій? Так точно. Може дочекатися кінця слідства, а не заявляти. Таке. Ви Тут зараз прокуратура заявляє, що вони оголосили підозру. на чому? Ну можливо, ви як слідок тоді виступите на суді. Ну, я, не мож... я, я не є свідок, він може їм бути, тому що я на той час був вихов... офіцером-вихователем в військовому ліцеї. Зараз є її керівник. Де наразі ваші колеги і чи не є вергідність того, що вони будуть оператися від слідства Після, після проведення, в тому числі те, то, що, то, що я казав, після проведення обшуків е, Ігоря Бабіча вже пройшло майже два місяці. Він так само да. на це службу на своїй посаді. Я ручаюсь за этих офицеров. Я ручаюсь за тех офицеров, которые они и после этого будут также выполнять. Я хочу, чтобы эти офицеры не были отстранены от выполнения своих служебных обязанностей. Ведь у меня керевны посады, начальник департамента примитивной деятельности его заместитель. Давайте я отвечу на ваше запитание.